мерцает по стене заката отблеск рдяны, как уголь искрися на раме золотой. Мне дорог этот час. Соседка за стеной садится в сумерки порой за фортепиано, и я слежу за ней внимательной мечтой. В фантазии ее любимая есть дума, долина сельского исполненная шума, пастушеский рожок, домой стада идут, утихли, разошлись. Земные звуки мрут то в беглом говоре, то в песне одинокой, и в плавном шествии гармонии широкой я ночи, сыплющей звездами, слышу ход. Все днем незримое таинственно встает в сиянии месяца, при запахе фиалок, в волшебных образах каких-то чудных грез, то фей порхающих, то плещущих русалок в круг остановленных на мельнице колес. Но вот торжественной гармонии разливы сливаются в одну мелодию, и в ней мне сердце слышатся горячие порывы, и звуки говорят страстям души моей. Крещендо, вот мольбы, борьба и шепот страстный, вот крик пронзительный и ряд аккордов ясный, и все сливается, как сладкий говор струй, в один томительный и долгий поцелуй. Но замиравшие опять яснеют звуки, и в песни страстные вторгается струей один тоскливый звук, молящий, полный муки. Растет он, все растет и льется уж рекой, уж сладкий гимн любви в одном воспоминании далеко трелится. Но каменной стопой неумолимое идет, идет страдание, и каждый шаг его грохочет надо мной. Один какой-то вопль в пустыне беспредельной звучит, зовет к себе. Увы, надежды нет, он ноет. И среди громов ему в ответ лишь жалобный напев пробился колыбельный. Пустая комната, убогая постель, рыдающая мать лежит полуживая, и бледную рукой качает колыбель, и баюшки баю поет, изнемогая. А вкруг гроза и ночь, вдали под этот вой то в колокол во тьме гудит и призывает, то бури вырванный из мрака залетает в акхический напев и танец удалой. Несется оргия, кружася в вальсе диком. И вот страдалица ему отозвалась внезапно бешеным и судорожным криком и в пляску кинулась, безумно веселясь. Порой сквозь буйный вальс звучит чуть слышным эхом, как вопль утопшего, потерянный в волнах. И баюшки баю, и песнь о лучших днях. Но тонет эта песнь под кликами и смехом в раскате ярких гам, где каждая струна, как веселящийся, хохочет сатана. И только колокол в пустыне бесконечной гудит над падшую глаголом кары вечной.